Наш брат, которого... сколько ты уже на территории нового неба? Два года, да? И он когда-то жил на улице, никому не нужен был. Он сирота. Знаете, и он раз пришел на новое небо, потом что-то ушел, потом второй раз, он, помню, ответственность был за зарядку на улице он делал. И потом ушел. И время и шло. И Господь прикоснулся к его сердцу. Но ну, знаете, он не многословен. Но его поступки говорят обратно, что он прославляет Бога своими действиями, своими поступками и своими вообще приношениями и И знаете, и вот на прошлой неделе он подошел, говорит, хочу пожертвовать на церковь. И дал 10 тысяч гривен на служение в Доме Божьем. Это благодар. Это тот прокаженный, который очистился и который вернулся поблагодарить Бога. Знаете, мы можем много говорить словами, мы благодарим тебя, Отец. Но наши слова, благодарность нужно подтверждать делами, потому что вера без дел это мертвая вера. И я благодарю тебя, брат. Знаете, и Библия говорит, каждое даяние доброе и каждый дар совершенный приходит от Отца Святого, у которого нет изменений, тени перемен. Я знаю, что Господь царствует и действует в твоем теле. Спасибо тебе, брат. Пускай Господь тебя обильно благословит. И мы приобрели чайник в церковь, приобрели батарейки, которые будут нас дать. Мы еще приобретем что-то в Дом Божий. Аминь. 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 И отпечатки нашего брата на День Божий, на его заслужение в церкви. Аминь. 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 Спасибо, тебе пускай Господь благословит. Руслан, я знаю, в тебя здесь сидеть. Здесь.